Добрый день! Сегодня у нас будет вкусный маковый рулет. Беру 150 грамм мака. К нему отправляю 100 грамм сахара и выливаю 400 миллилитров молока. Размешиваю и ставлю на огонь. Перемешивая довожу до кипения. После этого варю 40-60 минут на тихом огне, пока мак полностью не вберет в себя молоко. Тем временем готовлю творожную массу. 300 грамм творога перебиваю с сахарной пудрой и 100 грамм сливочного масла с ванилью. Все взбиваю к однородности. Мак уже готов. Ему нужно дать время остыть. После этого один яичный белок мешаю с маком. След добавляю творожную массу и хорошо перемешиваю. Беру два листа лаваша. Размещаю прямоугольником, так, чтобы на стыке лист лаваша хорошо налаживался на другой. Начинаю равномерно распределять начинку. Оставляйте краи лаваша пустыми, чтобы в духовке маг не вытекал по краям. и просто начинаю заворачивать рулетиком. Противень смажьте сливочным маслом. Сверху смазываю яичным желком с ванилью. И посыпаю кунжутом. Отправляю в духовку на 20-30 минут при температуре 180-200 градусов. Рулет с маком готов. Получилось вкусно, а самое главное быстро.